В Киеве під час акції протеста біля Верховної Ради України постраждали представники ЗМІ. Правоохоронці, незважаючи на те, що журналісти і фотографи показували їм медійні посвідчення, грубо відтісняли їх разом з натовпом протестувальників, били ногами і кидали на землю. Пізніше в одного з постраждалих фотографа Максима Требухова було зафіксовано забій голови та ніг, а також тріщина ребра. Журналіст газети «Комерсант Україна Валерій Кучерук подав до Генеральної прокуратури України заяву про перешкоджання його законній професійній діяльності з боку представників правоохоронних органів. милиция оперативно перекрыла входы, но потом через некоторое время начала вытеснять просто народ вот к этому периметру и за периметр, туда ближе к, к Маринскому дворцу. Ну и получилось так, что, естественно, в авангарде этих всех людей были фотографы, обычные журналисты, теле, телеоператоры. Как бы, и, ну, оттеснялись вместе со всеми. И в какой-то момент я уже заметил, вот когда почти всех уже вытеснили вот остались только журналисты на такой узенькой площадке и вот эту узенькую площадку начали защищать и как бы зачищать они картинка черная, движущаяся, огромная масса людей, которая просто шла и сметала на своем пути все. Они шли в связке, держа друг друга там за руки. Я попытался как бы кричать, что я журналист, ребята здесь упали женщины, просьба остановиться, но ну, не идти дальше, обойдите хотя бы. Я думаю, для них это не составило бы на самом деле труда, там, не идти по телам. В итоге я получил удар ниже, ну, в ниже живот, в нижнюю часть живота, да, после которого меня подсекли, я просто уже не, не мог удержать никакого равновесия и упал. И журналистов некоторых, вот я в частности заметил некоторых фотографов, просто вот я ну, заметил такую вещь, что вот бьют по ногам. По ногам, вот по этим местам, достаточно таким болезненным. Выталкивая таким образом, ну, из стрима. И это при том, что у всех были на себе пресс-карты, потому что уже люди как бы опытные знают, в чем дело. Все как бы, ну, все знали, что это журналист. Очень сильно сожалел, что не надел каску вовремя. Я обычно хожу на подобные съемки с каской. Потому что практически ударился головой. Но потом я очень хорошо понял, что мне повезло, что каска была в рюкзаке. Потому что когда увидел просвет в этой толпе, попытался откатиться на бок, в спину были очень серьезные удары ногами, как бы лупили, догоняли, так сказать. Назовитесь, Назовитесь. Ну, давай. Что Подобрей, еще? Отлично, и тебя с ним я услышал, как один из журналистов Максим, один из фотографов, он там что начал орать на этого ну, мента, скажем так, что ты делаешь, я журналист. И в этот момент я подошел, говорю, я, если что, буду свидетелем. После этого я пришел в ГПУ, просто приемную написал заявление на имя генпрокурора о том, что вот мне, решали, ну, мне мешали работать, причем представители спецподразделения внутренних войск «БАРС». Якщо проаналізувати ситуацію, про яку ми зараз говоримо, то ми побачимо, що журналісти під час мітингу фіксували власне, події, які відбувалися. Вони були з відеокамерами або з фотоапаратами. Відповідно вважати, що журналіст в цей час, коли він фотографуючи, знімає щось на плівку, порушує закон. Я не бачу для цього підстав. У будь-якому разі. Не видно жодних підстав для того, щоб розбивати відеокамеру чи псувати фотоапарат. І сам факт проведення відеозйомки не є підставою для того, щоб застосовувати силу до журналіста. Це напряму суперечить закону про міліцію. В таких випадках знову таки, що можна порекомендувати? Обов'язково необхідно звертатись до органів внутрішніх справ із заявами про порушення професійних прав журналістів. Журналісти і фотографи одразу декількох видань постраждали від нападів правоохоронців біля Печерського суду, де оголошували вирок експрем'єр-міністру Юлії Тимошенко. Однією з постраждалих стала фоторепортер-журналу Кореспондент Наталія Кравчук, пробігаючи повз працюючого фотографа, майор Беркуту вдарив по фотокамері, розбивши дівчині обличчя. Передо мной стояло где-то 5-6, может, 10 фотографов, которые снимали. За мной стояли люди, которые, собственно, снимали этот момент. И я присела, чтобы не мешать другим фотографам снимать. И как бы пробегаю, я там делаю 5-6 кадров. И один из милиционеров, майор, зовут его Олег, я на следующий день узнала, да, он просто пробегал, вот я его сняла, ну, их сняла, эту группу, и он просто пробегая, ну вот, ударил по камере, как, естественно, я упала, у меня была разбита бровь. Ну, как бы сам по себе инцидент неприятный. И я совершенно не ожидала, что на следующий день, после того, как я написала в Фейсбуке поставила фотографию этого человека и, собственно, людей, которые несли, Сергея ну, поставила написала, что ну, очень неприятно, когда, собственно говоря, ни за что. Тебя бьют по объективу. Мустафа Наем написал, он прочитал эту информацию, ну, и написал открытое письмо тогдашнему министру внутренних дел Могилеву и, собственно, президенту, администрации президента. И в 11 часов мне уже позвонила Дарка Чепак. Это глава пресс-службы администрации президента и сказала, что человека, который меня ударил, нашли, и он уже готов принести свои извинения. В этом случае ситуация еще хуже, потому что думаю, что противник в данном случае свои повноважения. Тобто, якщо вже тут брати всі статті кримінального кодексу, то тут, мабуть, буде перевищення службових повноважень і перешкоджання законів професійній діяльності в сукупності статті йдуть, тому що БЕРКУ – це якраз служба, яка наділена такими повноваженнями, має свій статут. І в будь-якому законі про міліцію, про прокуратуру, про інші силові структури, головне, що є, це що міліція чи будь-які правоохоронні органи. Не повинні порушувати права громадян. І е, в даному випадку застосування сили абсолютно не було необхідним. Тобто, застосування сили також дуже чітко регламентоване законодавством. Е, в даному випадку просто зйомка це не є тією ситуацією, яка потребує виправданого застосування сили. Бувають ситуації, коли працівник, наприклад, засобів масової інформації вважає, що Співробітник діє якось не за законом, можливо, перевищив свої повноваження. Не треба шукати правду на місці відразу. Треба все зафіксувати, подивитися, щоб і це було зафіксовано в відповідних адміністративних або там інших документах. Можливо зафіксувати своїми відеокамерами, диктофонами, поведінку працівника міліції, а вже потім звертатися або до інспекції з особового складу, до департаменту внутрішньої безпеки, до міністра врешті-решт, до наглядової інстанції до прокуратури і сказати: Я був законослухняним, я поводився толерантно. Тим вбачаю дія працівника милиции, які ми нам затримали, наприклад, порушення закону. И тоді вже, звичайно, правому оцінку будуть надавати вже ті органи, які за нами наглядають. На всех акциях, на которых я бывал, и все, что я снимал, я никогда не чувствовал опасности не перед какой толпой, кроме толпы в форме. Здесь нужно индивидуально, конечно, смотреть там, на реакцию человека, как он на тебя реагирует, как вообще он реагирует в себя там, на своих коллег. Я, допустим, хожу на работу, всегда стараюсь надеть рубашку, чтобы закрыть тело, чтобы хотя бы тот же газ на тело меньше попадал. У меня всегда есть с собой платок карафатка который можно закрыть лицо, чтобы газ опять тот же не дышать. В штанах у меня специальные демпферы вставлены, потому что нередкие случаи, когда ты стоишь, снимаешь, не видя там, что происходит где-то рядышком с тобой, чувствуешь дискомфорт, удары по ногам, оборачиваешься, ты человек. По лицу видно, что это МВД, но он абсолютно в граждане. Не представляешь, он бьет меня ногой под коленку. То есть как бы видя, что я работаю. Реально надо пересмотреть отношение милиции к фотографам, к журналистам. Мы приходим работать, а нас избивают, как будто мы недопреступники. Я считаю, что мы должны в первую очередь объединяться и вместе пытаться добиваться своих прав.